Всем привет, народ! И сегодня новый выпуск ТикТока. Друзья, я хотел вас попросить про то, чтобы вы поставили лайк. Давайте соберем 12 тысяч лайков. Это не так богато, реально. Но вы мне дуже поможете. Дуже, дуже сильно поможете. Потому что, ну, типа, YouTube, продвижение, вот это вот все. Поэтому просто поставь лайк. И все. Спасибо тебе за то, что ты просто поставил лайк. Вот. А зараз, так сказать, в благодарность ми ролик. Поехали. Ну, да, она намокла на туре. Как бы вообще. Ой, ну что это за шляпа? Ну что это такое? 0. Какого цвета чехол? Белый. Какого цвета чехол? Белый. Давай еще раз. Какого цвета чехол? Белый. Что пьет корова? Воду. Блин, там должно быть было молоко. А? Блин, Тик-Ток врёт. Тик-Ток пи***л. Смотрите, чего я научилась за время карантина. Ну что, готовы? И раз, и два, и три. Ну и пока Не, ну, как бы два месяца прошли явно не зря. Вот явно, вот смотрю и не зря как бы. Народ. Ставьте лайк, если примерно тому же научилась на карантине. Отлично, я уже поставлю. Стой, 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 не пролистывай, пожалуйста. Я хочу у тебя спросить. Или ты любишь свою маму? Свою бабушку, своего отца? Если любишь, поставь лайк и подпишись. Тебе не сложно. А этим ты докажешь свою любовь к маме и папе. Да, именно, народ, поставьте лайк, и вы докажете любовь до своих близких, до мамы, папы, бабушки, дедушки, как бы подходить и сказать, что я тебя люблю, или просто взять по им, или просто поговорить с ними, нет, саня... Это... Я не поможет. Нет, не надо, не подходьте никогда. Зачем? Лайки ставьте в ТикТоке. И тогда они как бы поймут, и вы докажете, что вы их любите. Естественно, как бы. Народ, если вы любите своих батьков, просто кажите. Допустим, там поговорили все-таки. Ладно, ма, я пошел гулять, все, я тебя люблю. Все. Все, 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 что и вам приятно, и батькам невероятно приятно, народ. А если вы не можете так, просто звоните им, позвонить раз в день, через день позвонить, просто там спросить тех дела, что такое интересное, нового, а потом в конце разговора, ну все, это не все, пока, давай, я пошел и люблю тебя, все, все, это занимаю у вас в жизни, ну минут пять, реально, ну пять минут, максимум, ну пойдете, ну не подивитесь, вот такие тикток, все, зато батькам будет приятно, лично я так делаю. В конце видео будет самая сексуальная фотка моей девушки. Кто успеет ее заскринить и отправить мне в Инстаграм, я на то подпишусь. Я скоро своей девушке сделаю предложение. Фух. Моя девушка мне сделает предложение? Э, не понял. А все, кто подпишется и поставит лайк, встретят свою любовь этим летом. Боже мой, хороший. Люди, которые поставили лайк этому видео, встретят свою любовь просто на века, вот буквально после того, как поставлять лайк. Боже, класс, народ. О, о май гад, о май гад. Народ, я считаю, что мусорки теперь лазить. Народ, я считаю, что вот, ну, теперь треба поставить лайк. Да, ну, одна или две, или три, там, четыре, может, минутки, и все, и сразу любовь найдет. Отвечаю, напишет та, кто тебе нравится. Вот, отвечаю, ну, проверено. Вот я закинул, поставил лайк. Ого, прикольно. Привет, малышка, ты че, ты че? Итак, дальше у нас. Сынок, че? А можеш мені быстренько глянуть, чи буде 16 червня якийсь матч? Да, зараз, секунду. Вот, так. Ага. Вот. 16 червня грає Баварія, Бавария Боруссия М. Кстати, сынок, а можеш мені эту ссылочку на 2500 гривень бонусів подогнать? Ну, да, там внизу под видео. Фух, ну слава богу. А то в прошлом видео что-то не было и я распереживался так, если честно. Ну ладно, все, пока. Ну, пока. Батя, такие батя, конечно, боже мой. Продолжаем. Кстати, нормальная такая штука. Ну а чего? Ну вот а это ж типа забавная херня. Ну это типа скетч, вин забавный. И почему тут всего лишь 10 тысяч лайков? Типа я не пойму. А там, где вот это предыдущее видео, сука, один и три миллиона. Один, мать его, и три миллиона. <звы> Эти пранки, конечно, достойны уважения. Так случайненько получилось, что именно гвоздь, ну, в середине руки вот это, именно в центре, как бы, забывал как бы гвоздь, просто чтобы прибыть брусок до бруска, и, ну, и случайно руку вот так прибывал, ну, вот так, типа, ну, бывает, ну, я считаю, бывает, вот. За и за Фица один и один миллион лайков. Ну за что? Ой, и тикток. Ну как ты же расстраиваешь? Ну за что? За что ты так душишь? Юрий Горбунул, Что вы делаете? Ну вот что, ну там же шо? это свадьбы пустует пустують. Детка, ты мой ты мой ты мой Народ, если вы удивлены, да, и думаете, ого, як це, то спешу вас расстроить. це съемка задом наперед, то есть чувак сначала вытаскивал вот це все, а потом вин в монтаже запустил видео задом наперед. Это крайне просто. Я могу доказать то, что я владею суперсилами. Вот, смотрите. Так, все, братцы, все машины по-своему хорошо. Я его почти разъебаю! Мерси Народ, напиши в комментах, яка вам нравится больше машина. BMW, Mercedes или Лада, естественно. Но лично мне на самом деле нравится больше BMW, наверное. Ну, вот такие мои мнения. Извините! Если воно не совпадает с вашим, то это означает, что воно неправильно, понимаете? Вот так вот.

человек, человек, отдирая якусь шляпу у себе с груди, набрала 153 тысячи лайков. Есть информация, алло? Ну, по факту, мне кажется, именно. Ну, чувствую, чувствую, я как бы ничего не понял, но чувствую, что... Бала. You are, you are to... Это я считаю Теперь вечная любовь Потому что, как бы, замочек повишенный А как уже разлюбить, собственно говоря Лично я не особо Верю в такие вещи, ну потому что, как бы Если бы там номера оставили Набрать на, хоть на один из них, там уже Сразу после того, как замок повисел Уже пошли расстались два раза Вот, поэтому я не особо Верю в такие, а вы? Напишите в комментариях Народ, не забуваємося про про тисячі гривень бонусів. ось все де вони, Нажимаєш і забираєш їх, А ще не забувай поставити лайк, підписатися на канал і улибатися Не забувай, забудь. Ну, а на цьому у мене все. Спасибо за просмотр. ну а на цьому в мене все, Спасибо за просмотр. і Всім пока.